Давайте поприветствуем 50 человек вокруг себя. Lass mal unsere 50 Menschen um uns herum begrüßen. Да, надо видеть верою. Man muss ja mit Glauben sehen. Об этом мы прошлый четверг здесь проповедовали. Я приветствую всех онлайн. Ich begrüße alle online. Народ, не задыхайтесь, живите, да, будьте с Богом. Lebt mit Gott. Мы уже соскучились по вам. Wir vermissen euch schon mittlerweile. Верим, что скоро увидимся. Wir glauben daran, dass wir uns bald wiedersehen. Верю, что вы тоже смотрите эти видео. Ich glaube auch daran, dass ihr auch diese Videos anschaut. Я обещал, что я буду задавать вопросы. Ich habe ja versprochen, dass ich Fragen stellen werde. Чтобы мы не просто, знаете, послушали. Damit wir nicht einfach nur, wisst ihr, ein bisschen gehört, in ein Ohr ist es reingeflogen, aus dem anderen fliegt es raus und nichts blieb zurück. Wir wollen ja, dass es alles unser Leben verändert. Jesus hat ja alles mit dem Wort kreiert, erschaffen. Und ohne Wort hat er nichts angefangen zu existieren. Könnt ihr euch erinnern, letzte Stunde? Und wenn sein Wort in uns nicht ist, dann ist auch sein Leben nicht in uns. Und unser komplettes Leben, dann verliert dann ihren Sinn dadurch. Deswegen gut, dass ihr Hefte vorbereitet habt. Давайте мы для начала зададим вопросы. Lass mir jetzt für den Anfang ein paar Fragen stellen. Вы их можете ответить себе. Ihr könnt die für sich selber antworten. Schreibt sie auf und beantwortet sie. Если вы на все сможете ответить, und wenn ihr auf alle antworten значит, könnt, вы очень хорошо слушали dann проповедь. Habt ihr sehr gut die Predigt gehört. Если вы не сможете ответить, wenn ihr nicht antworten könnt, то вам придется пересмотреть dann проповедь. Müsst ihr das wieder anschauen. Потому что все вопросы, которые я вам задам, alle Fragen, die ich euch stellen они werde, все основаны на том, что я прошлый die раз sind darauf basiert, was ich letztens gepredigt это не тяжелые вопросы. Das sind nicht schwierige Fragen. Но они как бы основаны или базируются, нацелены как бы на главные aber die sind ja basiert пункты, oder zielgerichtet auf den wichtigsten Punkten dieses Thema. И первый вопрос. Und erste Frage ist, какие источники веры вообще бывают, существуют? Welche Quellen von Glauben existieren überhaupt? То есть откуда приходит das heißt, вера? Aus was kommt denn der Glaube? И дополнительный вопрос к этому und вопросу. Zusätzliche Frage zu der Frage. Какой источник веры является единственно правильным. Welche Quelle ist die wahre Quelle, die richtige Quelle des Glaubens? Итак, какие so, источники бывают? Welche Quellarten gibt es? И какой источник единственно правильный? Und welche Quelle ist die richtige? Das ist die einzigartige. Второй вопрос. Zweite Frage. Помните, я вам говорил, что Könnt у нас четыре подпункта wir haben и три unterpunkte und drei подпункта мы разобрали из четырех. Drei haben wir auseinandergenommen aus dem vier. Первые два вопроса были по первому пункту, да? Erste zwei Fragen waren ja nach dem ersten Punkt. И сейчас вопрос к следующему und jetzt пункту. Die Frage zum nächsten Punkt. Это на основании Писания Евреям 11 глава. Auf den Grund, also Fundament von der Schrift, Hebräer 11. Kapitel. Какие, как же это правильно выразить? Сейчас, подождите, мне надо. Я это все подготовил, но. Ich habe das alles vorbereitet, aber. Мне сейчас нужно это просто найти. Какие две составляющие? Welche zwei Bestandteile веры vom Glauben мы находим в Евреям 11 глава, 1 finden стих. Wir in Hebräer, Kapitel 11, in ersten Vers. И будет хорошо, если вы сможете конкретно назвать эти две составляющие. Sehr gut sein, wenn ihr alle beide Bestandteile nennen könnt. Um.
Затем мы говорили, что вера, weiter sprachen wir, dass der Glaube, она не просто какая-то мистическая такая субстанция, летающая в облаках, но in den Himmel schwebt. Это конкретные убеждения, direkte Überzeugungen и действия. Und Taten. И на основании und auf dem, auf der Basis, Римлянам 10 главы, auf den, also auf dem Basis Römer 10. Kapitel, 9 и 10 стих, 9 bis 10 Vers. Вы должны, да, это третий вопрос. Das ist dritte Frage. На основании Писания Римлянам 10 глава. Auf der Grund der Schrift, Römer 10. Kapitel. 9 и 10 стих. 9 bis 10 Vers. Вам нужно назвать или объяснить, как работает механизм веры. Wie der Mechanismus des Glaubens funktioniert. И последний вопрос к третьему пункту. Und letzte Frage, да, это было ко второму пункту das war ja сейчас, alles zu да? dem zweiten Punkt jetzt. И к третьему пункту. Und dritter Punkt ist, что появилось в начале? Was видимое или невидимое? Wurde am Anfang da? Sichtbare oder unsichtbare? Если вы не знаете ответ на этот вопрос, die Antwort auf diese Frage, я вам дам подсказку. 2 Коринфянам 4,18. 4 Kapitel, 18. Vers. Ну и пока, наверное, хватит. Und ich denke для начала. Das reicht jetzt für den Anfang. И мы так чуть-чуть только затронули четвертый пункт. Wir haben ja kurz den vierten Punkt angerührt, мы туда не углубились. Aber da haben wir uns ja nicht vertieft. Это вера как послушание Богу. Das ist der Glaube als Gehorsam zu Gott. Мы сказали, что вера, wir sprachen ja der Glaube, это уверенность в невидимом. Das ist die Sicherheit in dem Unsichtbaren. Это осуществление ожидаемого. Das ist ja Erfüllung von dem Erwarten. То есть мы есть две составляющих, это пассивное и активное. Zwei Substanzen, passive und aktive. Пассивное – это когда passive я уверен в чем-то, ich bin von irgendwas überzeugt, и я ожидаю, что это исполнится. Und ich erwarte auch, dass es erfüllt wird. И активная часть und aktive Teil – это когда ist, я понимаю, что мне нужно что-то сделать und ich verstehe, ich muss irgendwas tun, на основании Божьего Слова, auf der Grund von, Gottes Wort. И я иду и начинаю исполнять. Ich gehe und erfülle es. Все это связано с верой. All das hängt zusammen mit dem Glauben ab. Вы главное не бойтесь, если вы неправильно вопрос ответите, ничего не будет. То есть мы Wenn ihr die Fragen falsch beantwortet, seid ihr nicht ängstlich. Das ist nicht schlimm. Постарайтесь сейчас вот концепт Versucht понять. Versucht jetzt да? diesen ganzen Konzept Еще zu раз. Begreifen, zu verstehen. Еще Noch раз. Einmal. Вера. Glaube. Это не какая-то мистическая субстанция. Das ist kein mystische Substanz. Это внутреннее убеждение. Das ist innere Überzeugung. Это вера во что-то, das ist ein Glaube что an irgendwas, was noch nicht физическими sichtbar глазами. Ist, den physischen Augen. И это уверенность в невидимом. Und das ist die Überzeugung in dem Unsichtbaren. И невидимое – это не значит, что его нет. Unsichtbar, das heißt ja nicht, dass es nicht existiert. Невидимое, оно есть, но я его не вижу физическими глазами. Ich sehe das nur nicht mit meinen physischen Augen. Оно уже существует. Das existiert ja schon. И вот из невидимого, aus den Unsichtbaren, то, что уже существует, das, was schon existiert, то, что уже Богом создано, das, was schon von Gott то, erschaffen что уже Богом wurde, дано, das, was von Gott gegeben вера, wurde, Glaube помогает нам принести в видимый мир. Das in sichtbare Welt hineinzubringen. И
две составляющие. Пассивная – это уверенность. Das ist passive, das ist die Sicherheit, и активная – это мое действие в ответ taten. На Божье повеление. Beantwortet von Gottes Geboten. Mm-hmm. Или Auftrag, да, Auftrag, можно еще сказать. Ja. Auftrag когда Бог besser, ja. Уже доверяет нам служение. Schon einen Dienst anvertraut. Вера ja. Glaube, отвечает die antwortet на, darauf, Божий, на Божье повеление, auf Gottes Auftrag. Что я согласен, ich я bin damit буду einverstanden, это делать. Ich werde das ausführen. И следующий шаг und веры nächster Schritt des Glaubens, это идти и исполнять zu то, gehen что und zu erfüllen, ты веришь das, was и то, glaubst, что ты подтверждаешь. Und das, was du bestätigst. Здесь появляется третья составляющая. Hier kommt noch eine dritte Substanz hinzu. Мы говорили, wir haben gesprochen, что сердцем мы веруем, mit dem Herzen glauben wir, и устами мы исповедуем, und mit dem Mund proklamieren wir, что без веры в сердце, dass ohne den Glauben im Herzen, просто провозглашение, einfach zu proklamieren, не будет работать. Es funktioniert nicht. Или наоборот. Oder umgekehrt. В сердце вера есть, im Herzen ist der Glaube но vorhanden, устами я ничего не aber исповедую. Mit dem Mund proklamiere ich nichts. Почему так сложно вначале warum молиться? Ist so schwer zu beten? Könnt ihr auf diese Frage antworten? Все сталкивались с такой проблемой. Alle haben ja mit dem Problem Zusammenhang gehabt. Das да, Wort может быть такое, что ja, сердце не наполнено Божьим das Словом. Herz да. nicht mit Gottes Wort это befüllt одна из причин. Das ist auch eine von, den Gründen. Но я думаю, как бы главная причина, ich denke mal, eine wichtigste, потому ein что есть Grund такой момент, davon, когда люди ходят moment, уже определенное время die ja schon в церковь, Zeit in die gehen, и их сердце уже чем-то наполнено Божьим каким-то словом. Ja но им все равно трудно молиться. Aber trotzdem fällt es ihnen schwer zu beten. Ты просишь на молитвенном собрании, du bittest auf dem Gebetsdienst, давай помолись, komm, есть нужда, hast есть du eine Not, hast du тема. In dein Anliegen, Thema. И человек не может. Und der Mensch kann nicht. Я не знаю, я никого сейчас в фокусе не держу. Это для всех. Ich fokussiere mich jetzt an keinen, das ist an alle. Потому что дьявол пытается weil Teufel versucht, ja, палку в колесо поставить. Den Stock in die Räder zu schieben. Потому что этот механизм должен dieses работать Mechanismus muss ja весь arbeiten, полностью. Komplett. Если одна часть не работает, nicht funktioniert, то не будет результата. Gibt es überhaupt kein Ergebnis. И либо вообще не будет, либо будет частично. Entweder gibt's überhaupt nicht, oder gibt's nur teilweise. Поэтому мы берем сейчас все deswegen эти составляющие. Alle diese Komponente, во-первых, слово in erster в сердце. Linie, Wort ins Herz. Оно должно там укорениться. Das muss sich drin verwurzeln. Оно должно быть там постоянно пребывать. Как я уже говорил, не so в одно ухо влетело, в другое вылетело. А влетело, задержалось, провалилось и осталось. И следующий шаг, я начинаю это исповедовать. Fange an, das zu proklamieren. Genau das ist das Gebet. Ничего я вам нового не проповедую. Predige ich euch nicht. Я просто ставлю правильно приоритеты, акценты. Ich mache nur die Prioritäten richtig aufstellen und это akzente. Молитва. Das ist das исповедание Gebet. Это молитва. Proklamierung oder ja, das ist das Gebet. Да. Это то, во что я верю, я начинаю das это говорить. Ich glaube, ich fange das auszusprechen. И вот теперь прибавляется еще третья составляющая, которая hinzu, еще dritte, больше важнее, чем провозглашение. Noch mehr wichtiger ist, als das zu proklamieren. Это исполнение. Das ist die Erfüllung. Это послушание das и исполнение. Ist der Gehorsam und Erfüllung. Когда человек начинает жить по und слову, Mensch anfängt nach dem Wort zu leben, действовать по слову, zu wirken, wie das Wort sagt. Потому что, знаете, weil, wisst ihr,
Первый и второй пункт, как бы они ни были сложными, они все равно легче, чем третий. Мы вот недавно смеялись, что от «сказал», от точки «сказал» до точки «сделал» многие пропали без вести. Они просто исчезли. Они наговорили, наобещали, сказали «да, мы хотим», а потом раз и почему-то их не стало. Я не хочу никого унижать или там себя превозносить, но это, к сожалению, факт. Поэтому мы сегодня поговорим об этом пункте. Четвертый пункт – это вера как наша верность и наше послушание. Я уже вам говорил на прошлом уроке. Надо было вам этот вопрос сначала задать. Ich glaube, wir hätten diese Frage stellen sollen. Ладно, в следующий раз задам. Aber egal, stelle ich nächstes Mal. Что слово «вера» в еврейском das Wort Glaube имеет внутри себя два слова. Hat ja in sich drin zwei Wörter. Помните, какие? Könnt ihr euch noch erinnern, welche? Первое – это верность. Erste ist die Treue. Вера, верность, оно даже по-русски, ну, как бы, однокоренное слово. Treue oder Glaube, das ist in Russischen fast gleichen Sinn. Also. И второе – это послушание. Ist die Gehorsam. Послушание и доверие. Gehorsam und Vertrauen. Amen. То есть послушание Gehorsam, – это действенное выражение моей веры. Das ist der tägliche Ausdruck да. von meinem Glauben. Это выражение das моей ist ein веры. Ausdruck von meinem Glauben. Не словом, nicht mit dem Wort, делом, sondern mit den Taten, mit dem Leben. И это то, что больше всего драгоценнее для Бога. Am wertvollsten für Gott ist. Помните, он сказал, wisst ihr noch, hat er позвал двух сыновей да, zwei Söhne и zu говорит, sich gerufen, hat gesagt, идите и сделайте на поле. Und macht das auf dem и один сказал, да, я пойду sagt, и сделаю. Ja, gehe, и пошел и не сделал. Irgendwo, а второй начал getan. Возмущаться. Der hat а, не пойду. Gemerkt, nein, ich gehe не nicht. Хочу. Ich will nicht. Нет желания. Ich, ja, ich нет времени. Lust, но потом Zeit. До него дошло. Это слово, которое отец Wort, ему сказал, оно начало hat, внутри него работать. In ihm zu arbeiten, и несмотря на то, что он вначале по плоти прорабатывал, dass er erstmal nach Fleisch reagiert hat, сделал по духу, потому что он пошел, dem Geist gehandelt, war er hingegangen ist und war gehorsam. А второй und zweiter, среагировал религиозно, hat сказал, religiös да, reagiert, hat gesagt, ja, ich werde а потом, es tun. Когда пришло und dann, дело als die Zeit до kam, дела, es auszuführen, он пропал. Ist er verschollen. Да? Поэтому дела deswegen, die Taten кричат громче, schreien lauter, чем слова. Als die можете себе это записать. Такой тезис. So ein unterstreichen, so наши дела unsere Taten кричат громче, lauter, чем все наши als слова. Alle unsere Wörter. И особо это видно в духовном мире. Sichtbar in der geistlichen Welt. И мы откроем сейчас Римлянам 6, 16. Wir werden jetzt Römer 6, Kapitel 16, Vers öffnen. Открывайся. Поздравляю. Таблеткой. Спасибо. Так, надо на русский мне еще открыть. Я же теперь русский. Римлянам 6. Рима 6. 16 стих. 16. Ну, с 16 по 19. Bis 19. Павел здесь спрашивает, Paulus fragt hier, неужели вы не знаете? Wisst ihr denn wirklich nicht? То есть он удивляется, что они не das знают. Verwundert, warum wissen для него die das это nicht? Само собой das разумеющееся, so eine что это нужно знать. Das ist wirklich, man wissen muss eigentlich. Римлянам 6, 16. Römer 6, 16. Неужели вы не знаете, wisst что... Nicht? Кому вы отдаете себя в рабы для послушания? Wem ihr euch als Sklaven hingebt, um ihn zu gehorchen?
наше слово послушание, unser Wort, gehorchen, gehorsam sein, того вы и рабы, dessen Sklaven seid ihr, кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, seid der Sünde zum Tode, или послушание к праведности, oder gehorsam zu Gerechtigkeit. Другими словами, mit anderen Worten, ты послушаешься тому, bist du demjenigen gehorsam, кому ты веришь, dem du glaubst. Amen. Ты исполняешь повеление того, du erfüllst die Befehle dessen, кто является твоим Господом, der dein Herr ist. Да? Кому повинуетесь? Wem seid ihr denn gehorsam? Es geht hier die Rede um Demut und Gehorsam. Und er sagt hier, entweder der Sünde und das wird zum Tode sein. Weil in diesem Fall nimmst du deinen Glauben und gibst dem Satan. Сатана приходит через грех, через обольщение. Как это было в Эдемском саду? Он пришел к Еве и начал ей проповедовать другое слово. Не то, которое было проповедано Богом Отцом. Он предложил альтернативу к Божьему Слову. А если вы помните, мы в прошлый четверг сказали, что единственно правильная вера – это вера Божья, которая основана на Божьем Слове. То есть, когда нам предлагается альтернатива к Божьему Слову, неважно, как она выглядит, неважно, как она красиво завернута, это грех. И его цель – dessen Ziel ist твое послушание. Dein Gehorsam. Потому что в твоем послушании выражается твоя вера. Äußert sich dein Glaube. Еще раз. Noch einmal. В твоем послушании in deinem Gehorsam выражается äußert твоя sich вера. Dein Glaube. И твое послушание und dein Gehorsam определяет bestimmt твое господство. Deine Herrschaft. Кто Wer твой Господь? Ist dein Herr? Amen. Если послушен греху, wenn du der дьяволу, Sünde gehorsam bist, du bist dem Teufel, то это твой Господь, dann ist и Он er dein Herr, приведет тебя к und смерти. Er wird dich zum Tode bringen. Если послушаешься к праведности, wenn du an die Gerechtigkeit gehorsam к праведности означает Gerechtigkeit, das heißt, соответственно Божьему zusammenhängend Слову, mit Gottes Wort, то тогда dann bist du, Иисус является твоим Господом. Jesus dein Herr. Через свое послушание durch dein Gehorsam, ты показываешь Ему свою веру, ihm dein Glaube, и Он становится und твоим Господом или остается твоим Herr, Господом, dein и Herr, это приносит жизнь в твою жизнь. Leben in dein Leben. Дьявол искушал Иисуса в Teufel hat den Jesus in der Wüste versucht. Alles, was er wollte damals. Einmal. Bete mich an. Ему нужно было только один раз. Der hätte nur einmal es gebraucht von Jesus. И он прекрасно понимал. Und hat das ganz genau весь verstanden. Этот принцип. Ganze Prinzip Если бы Иисус сдался, hätte Jesus damals aufgegeben, и преклонился oder sich verbeugt hat, один ihn anbetet, ein einziges Mal, он бы потерял господство hätte Отца er komplett die Herrschaft von Gott Vater über sich verloren. И дьявол und стал Teufel бы Господом hätte, wäre dann sein Иисус. Herr vor dem Jesus Но, слава Богу за Aber Бога. Gott sei Dank für Gott. Он знает, что Он делает. Der weiß, was er tut. Он есть Слово. Der ist das Wort. Он есть Дух. Er ist der Geist. И вот дальше Он говорит. Благодарение Und Богу. Spricht er, Danksagung да, zu мы Gott. Должны Бога за это благодарить. Wir müssen Gott dafür danken, что мы, быв прежде рабами греха, dass wir zuvor Sklaven der Sünde waren, очень внимательно, sehr aufmerksam, bitte, от сердца aus dem стали Herz послушны gehorsam тому geworden, образу учения, dem Vorbild der Lehre, которому предали себя. Das
euch überliefert worden ist, als dem wir uns hingegeben haben. Смотрите, мы здесь Schaut видим опять hier. Этот концепт. Wir sehen hier wieder вот das gleiche Konzept. Hier ist das Herz. И оно было наполнено образом учения. Und das war Vorbild der Lehre gefüllt. Что мы здесь сегодня делаем с вами? Was machen wir denn heute Что, hier mit я надеюсь, zusammen? Делают люди, которые Was смотрят wir нас онлайн? Hoffentlich die Menschen machen, die uns online Они schauen. Наполняют свое сердце die befüllen Божьим ihr словом. Herz mit Gott. Учением, которое мы здесь преподаем. И теперь мы предали себя этому учению. Как можно себя, ну как бы предать, имеется в виду отдать. Es wird hier gemeint, abgeben Отдать komplett. In die Herrschaft hinzugeben. Hinzugeben dafür, dass diese Lehre jetzt управлять. Über dich Herrschen, regieren Понимаете? Wird. Versteht И ihr? Это происходит от сердца. Und das geschieht aus dem Herzen да? heraus. То есть, das heißt, допустим, девушка и парень. Zum Beispiel, junger Mann, junge Frau. И парню очень сильно нравится девушка. Und dem Mann gefällt sehr diese а девушке junge Frau. Парень Und не очень нравится. Junge Frau, gefällt der junge Mann eigentlich nicht Но so. У парня хорошая фигура, он Aber der Mann hat gute Figur. Неплохо выглядит. Sieht nicht schlecht У aus. Него хорошие деньги есть, That, позиция. Ist gut versorgt, hat gute Position, ist aus der guten Familie. И она на него смотрит und schaut ihn an и думает, und ну, denkt в принципе, im Prinzip, так-то вроде бы и неплохо. Eigentlich gar nicht mal so schlecht. И она предает себя ему und die gibt sich selber не hin, от сердца. Nicht aus dem Herzen она предает ему себя из разума. Sie gibt sich hin aus dem Verstand. Она понимает, что ей die будет с ним, наверное, mit хорошо. Ihm wird ihr wahrscheinlich он будет sehr обеспечитель. Gut gehen. Der wird ihr der Versorger oh, да, sein. Он, может быть, защитит der wird ее. Vielleicht sie beschützen. А вдруг она вообще никогда замуж не выйдет. Vielleicht да? wird sie eh nie heiraten. И это не от сердца. Und das kommt nicht aus dem Herzen. Это не та страсть. Das ist nicht diese это не та любовь. Eifer, nicht diese eine это Liebe. Не то понимание, das ist что nicht diese да, eine Verstand. Я очень сильно нуждаюсь в этом человеке. Nötige, also ich brauche ganz dringend diesen Menschen. Хочу быть с ним ich всю мою жизнь. Mit dem verbleiben mein ganzes Leben. Понимаете? Verstehte? Вот так же мы можем предать себя können wir uns selber, не от сердца, а из nicht корысти, aus dem Herz, sondern из выгоды. Aus der List, aus der Gewinn denken. Мне удобно с Богом. Mir ist bequem mit Он Gott. Меня исцеляет. Der heilt mich. Он меня обеспечивает. Der versorgt Он mich. Меня защищает. Der beschützt Моя mich. Жизнь наладилась. Mein Leben klärt и sich это все да и аминь. Und das ist ja это und как Amen. Следствие das ist wie die, wie из Folge того, что я с ним. Daraus, dass ich mit dem verbleibe. Но Он хочет Aber мое сердце. Will ja mein Herz. Он хочет, чтобы я по-настоящему в него влюбился. Tatsächlich in ihn verliebt чтобы bin. Меня к нему тянуло. Dass mich zu ihm zieht. Понимаете? Wisst я бы вам никогда не смог это сейчас ich проповедовать. Euch nie das predigen können если heute, бы мое сердце не Herz было в него влюблено. An ihn verliebt wäre. И из этой любви und aus dieser Liebe я heraus, бы не копал деньги и, ну, graben, когда у меня есть время, искать И копать. Zu suchen und zu graben. Из этого появляется настоящая страсть и настоящая Aus любовь. Diesen kommt wirklicher Eifer und Liebe heraus. И отсюда начинается жизнь. Und daraus fängt auch das Leben an. Понимаете? Versteht ihr? И здесь моя вера Hier ist auch mein играет Glaube, очень важную роль. Spielt eine sehr mächtige да? Rolle, sehr wichtige Rolle. Когда я понимаю, wenn когда мне это открывается, und wenn mir das offenbart я wird, хочу себя предать Ему. Will ich mich him hingeben. Я услышал слово, ich hab ein Wort я gehört, поверил, ich hab я geglaubt, начал себя отдавать ich hab Ему. Angefangen, mich ihm hinzugeben. И через это und dadurch я начал иметь с Ним близость. Fang ich an, die Nähe mit ihm zu И чем haben. Больше близости und у меня с Ним есть, ich mit ihm habe, тем больше я Его познаю. Desto mehr erkenne ich ihn. Тем больше Он мне открывается. Desto mehr offenbart er sich mir. И помните мы, könnt ihr euch erinnern? Я уже
чуть-чуть запутался, на ком это было собрание, на ком... На прошлом воскресенье я читал это в Иоанна, 1 Иоанна, 3 глава, с 5 стиха мы читали, можете дома почитать. Там написано, что всякий... желающий быть с ним, wünscht, mit ihm zu bleiben, он очищает сердце er свое, bereinigt sein Herz он dadurch. Работает над собой, er arbeitet an sich selber. Для того, чтобы видеть его, dafür, dass er ihn sehen какой kann, он wie есть. Er ist. И вот через это, когда я вижу, dadurch, какой sehe, он есть, wie er ist, я начинаю в него влюбляться. Mich in ihn zu verlieben. Тогда я начинаю отдавать себя от сердца. Dann fange ich mich komplett hinzugeben aus meinem Herzen hinaus. Понимаете, мы не можем влюбиться в того, кого мы не видим. Nicht in den verlieben, den wir nicht sehen, кого мы не переживаем. Den wir nicht erleben. Я, конечно, ну, знаю истории ich kenne по viele интернету, Geschichten nach Internet, Bekanntschaft und so weiter und so weiter. Но все равно настоящая любовь приходит только тогда, когда две личности, они соединяются в отношениях, в душе, в духе и в конечном итоге в теле, да, как муж и жена, если до этого доходит. Поэтому благодарение Богу. Да, что мы стали послушны этому образу учения. И освободившись от греха, это в 18 стихе написано, освободившись же от греха, вы стали рабами праведности. Ihr, die von Sünde losgeworden seid, seid ihr die Sklaven der Gerechtigkeit geworden. Поменялось господство. Die Herrschaft wurde getauscht. Мы были рабами греха. Wir waren die Sklaven der Sünde. Господин греха был нашим господином. Der Herr der Sünde war unser Herr damals. Римлянам 6, 18 Vers. Когда мы от греха освободились через кровь Иисуса, Blut через Christi, крест, через Kreuz, веру, опять же, Glaube, да, опять вера, wieder без Glaube. Веры ничего ohne не работает. Ohne Glaube arbeitet, funktioniert nichts. Через веру мы освободились от durch греха Glauben, haben wir uns и теперь стали рабами праведности. Und jetzt sind wir Sklaven der Gerechtigkeit теперь господин geworden. Праведности jetzt ist der Herr der Gerechtigkeit стал моим господином. Mein Herr geworden. Понимаете? Versteht ihr? Господь теперь der Herr мой Господь. Ist jetzt mein Herr. Через то, что я предал себя. Dadurch, dass ich mich hingegeben hab. И стал рабом праведности. Und Sklave der Gerechtigkeit wurde. И здесь именно вера как послушание und играет hier, решающую роль. Hier spielt eine wichtige Rolle Glaube als Gehorsam. Послушание и смирение – это Gehorsam два... und Demut. Как бы, ну, они идут всегда вместе, потому что не всегда приятно послушаться. Иногда вообще не хочется послушаться. И это факт. К сожалению. И здесь нужно применить смирение в своей жизни. Смирение – это побороть свою плотскую природу. Zu besiegen, побороть свои страхи, которые Ängste zu besiegen, не дают посвятиться Богу die, полностью. Die nicht komplett, sich fallen lassen am Gott, победить komplett. Какие-то греховные желания. Irgendwelche sündhafte Wünsche zu besiegen, победить греховные привычки. Irgendwelche Gewohnheiten, sündige Gewohnheiten, победить so, лень, просто обыкновенную die человеческую die ganz normale, лень. Menschliche ее Faulheit надо побеждать. Die muss man besiegen. Это банальные das вещи. Ist banale Dinge, но banale это Sachen, так. И для всего этого und für all нужна dies вера. Braucht man Glaube. Вера
как послушание и смирение. Не как уверенность в невидимом только. Хотя это тоже важная часть. Потому что это мне помогает победить греховную природу. Когда моя уверенность в невидимом открывает мне глаза на то, что меня ожидает. Мне дает это силы. Мне дает это уверенность. Мне дает это вдохновение на то, чтобы побеждать и преодолевать все то, чем дьявол пытается остановить меня. Понимаете? Пример. Я пришел вчера домой. У меня реально очень сильно болела шея вот здесь между лопаток, как будто мне забили кол туда. И у меня приходят такие мысли. Да, не езди на домашнюю группу. Пускай сестры сами проведут. Да, там только сестры будут. И там на русском, на немецком не надо. Они сами справятся. Думаете, мне не хотелось так сделать? Просто полежать дома Einfach на диване Hause liegen, с подушечкой, с теплой. Und и знаете, я бы мог вот убедить всех, что в этом нет греха. Ich könnte jeden überzeugen, dass darin keine Sünde ist. Может быть, его там бы и не было. Vielleicht wäre es auch nicht da, die Sünde. Но исцеления бы не было сегодня. Aber ich hätte auch die Heilung heute nicht gehabt. Потому что моя вера, weil mein Glaube, не произвела бы то действие, которое она произвела вчера. Würde nicht diese Tat hervorbringen, was es gestern vorgebracht hat. Понимаете? Versteht ihr? И мне вчера нужно было увидеть. Musste ich einfach sehen. Увидеть результат того, das если я останусь дома. Sehen, wäre ich zu Hause geblieben. И увидеть результат, und das Ergebnis sehen, который был после того, как я поехал на домашнюю группу. Gewesen ist, wo ich zum Hauskreis gefahren это bin. И есть невидимое, das war auch das которое unsichtbare, меня ожидает. Was mich erwartet и оно hat. Уже есть. Und das ist schon. Оно стояло вот das так. Hat gestanden, so. Жизнь и смерть Leben предложил я тебе. Habe ich dir angeboten. Помните, мы тоже ist это брали. Haben wir das auch durchgenommen. И кому ты сейчас послушаешься? Und wem wirst du jetzt gehorsam sein? Кто станет твоим Господом wer wird в этой jetzt ситуации? Dein Herr sein in dieser Situation? Если бы я вчера остался дома, wäre ich gestern zum Beispiel zu Hause geblieben, 99% гарантирую, 99% гарантирую что сегодня ich мне euch. Было бы плохо. Heute hätte es mir schlimm gehen können. Но я переборол, слава Богу. Und ich habe Gott sei Dank besiegt es. Дал мне Herr gab mir irgendwelche откровение, Impulse, силу, Offenbarung, убеждение. Kraft. Я сказал, я все равно ich поеду. Gesagt, ich fahr trotzdem. Неважно, кто, nicht что, wichtig, wer, was, я еду. Ich fahr мне hin. Надо быть верным Богу. Ich muss treu мне нужно Gott быть sein. Послушным. Ich muss gehorsam я не sein. Хочу деградировать ich в этой сфере. Nicht in diesem Bereich degradieren. И я поехал. Und ich fuhr. И сегодня мне намного лучше. Und heute geht's mir um vieles, во все стороны besser. Крутится. Ich kann meinen Kopf мне in allen Seiten ничего не болит. Mir tut nichts mehr и weh. Это сверхъестественно. Und das ist übernatürlich. Это не могло пройти das просто. Konnte я ничего so не применял, кроме ich habe вермикис, nichts angenommen, außer вермикис. Никаких таблеток, никаких мазей, ничего. Keine Salben, nichts. Я думаю, что Бог специально допускает какие-то вещи, чтобы ich denke, Gott lässt bestimmt sicher мог с вами какими-то примерами damit поделиться, damit чтобы это понятно было, können, damit das как вера работает. Wie der Glaube funktioniert. Да? И здесь необходимо было смирение. Und hier war der Demut sehr не nötig. Просто вера, nicht einfach а nur именно Glaube, смирение, sondern genau Demut an sich. Именно смириться под Божье sich слово, под Божью волю. Unter Gottes Wort, unter Gottes Willen, не под свое состояние, nicht unter eigenen не Zustand, под свое желание, nicht unter eigene Wünsche, не под свои оправдания, nicht unter eigene Gerechtfertigungen, а именно под Его sondern волю. Genau unter sein Willen. И это была вера. Und das war der Glaube. И в Якова 4:6 нам конкретно Дух Святой говорит, тем большую дает благодать,
Бог, да, Он высвобождает благодать. И поэтому и сказано, Бог гордым противится, да, Он ничего им не дает, они ничего не могут получить, а смиренным дает благодать. Благодать — это Божья милость. Благодать — это Божья сила. Gnade, das ist Gottes Kraft. Благодатью мы спасены. Durch die Gnade sind wir errettet. Да? Спасены. Это значит, в этом спасении все. In dieser Errettung ist исцеление, alles. Heilung, обеспечение, Versorgung, защита, Schutz, в благодати. In der Gnade незаслуженно. Unverdient. Я ее не заслужил. Ich hab die gar nicht verdient. Я своим действием ich hab mit meinen Taten показал в духовном gezeigt, мире, in der geistlichen что Welt, Иисус есть Jesus мой Господь. Ist У меня шкура дыбом стоит. Вау, просто... Серьезно. И это определило то, кто будет управлять теперь в моей жизни. Понимаете? И Бог начал управлять по своей воле, которая благая, угодная и совершенная. Его исцеление потекло в мою жизнь, потому что он мог благодать высвободить в мою жизнь. Если бы я остался дома, послушал свою плоть, послушал дьявола, то в духовном мире было бы, что я отдал господство в этой ситуации сатане. И тогда исцеление бы не пришло. Сатана бы благодать не высвободил в мою жизнь. Вы сами об этом знаете. И Бог говорит в Псалме 100, в немецком 101. Псалом 100. Псалм 101. Он говорит. Spricht, ja. С 4 стиха. Сердце развращенное будет удалено от меня. Das verdrehte Herz soll hinweggenommen. Слово я не буду знать. Das Böse werde ich gar nicht kennen. Тайна клевещущего на ближнего своего изгоню. Это 4, 5 я уже прочитал. 5 сейчас читаем. Тайна клевещущего на ближнего своего изгоню. Да? То есть нету доступа в Божье присутствие. Ein verkehrtes Herz soll von mir weichen. Vom Bösen will ich nichts wissen. И опять речь идет о сердце. Und wiederum geht то, что внутри Herz, тебя. Was in dir этого никто ist, не может видеть. Das kann niemand это тоже sehen. Невидимое. Das ist auch das unsichtbare, но Бог worüber wir gesprochen видит haben. Все. Und Gott sieht ja alles. И Он видит сердце. Und er sieht auch все das остальное Herz. Его вообще не интересует. Alles andere interessiert как я выгляжу? Nicht. Wie sehe ich в шортах aus? Я или в трусах? Я это людей интересует, das interessiert die Menschen eventuell. Бога интересует мое сердце. Aber Gott interessiert mein Herz. И он вот тут говорит, гордого очами, да, вот мы видим здесь гордость, и надменного сердцем не потерплю, вообще терпеть не могу. Hat und ein hochmütiges Herz kann ich gar nicht dulden. Überhaupt nicht austragen. В притчах vertragen. Написано, первое, что ненавидит Господь, erste, это глаза гордые. Когда мы превозносимся, когда мы с надменностью относимся wir, к людям. Ну вот тут надменного сердцем, как тут, überheben, hochmütig, hochmütig, вот он говорит, я это терпеть не могу. Das sagt er hier, ich kann das изгоню, gar nicht dulden, прогоню. Ich werde es vertreiben, не сможешь находиться в Божьем присутствии. Nicht in Gottes Gegenwart da befinden. И шестой стих. Und sechster Vers. Глаза мои, то есть тот, на кого я смотрю, darauf, тот, за кем я наблюдаю. Wenn ich beobachte, знаешь, мы как родители, weißt du,
Мы смотрим за своими детьми, чтобы он где-то не упал, чтобы он куда-то не залез, чтобы с ним что-то не случилось, чтобы он на дорогу не выбежал, чтобы он был сытый, одетый, не грязный, не раненый. Если что-то с ним случилось, то родители сразу здесь и начинают что-то делать. И вот он здесь говорит: мои глаза на верных земли. Верность как часть веры, как составляющая веры. Ein Teil des Glaubens, wie ein Substanz des Glaubens. Когда люди мне говорят, я верующий, weißt du, wenn die sagt, я столько ich bin уже лет gläubig, верующий, ich bin so а потом, lange как начинаешь с человеком строить отношения, wenn du Beziehung mit dem Menschen anfängst и он языком тряк-тряк, ляп-ляп, fängt an mit dir zu sprechen. А когда мы приходим к каким-то делам, und wenn wir zu irgendwelchen Taten ankommen, нет человека. Ist der Mensch auf einmal nicht da, hat er die Haufen versprochen, hinterlassen, hat er nicht mal zurückgerufen, komplett verloren gegangen. Dienst geschmissen. Это неверность. Das ist die Untreue. А если неверность, wenn die Untreue то da ist, и неверие. Dann auch Unglaube. Все очень просто. Alles sehr einfach. Знаешь, когда eigentlich, вот мы начинаем здраво weißt du, смотреть на вещи, gesund, auf die все Dinge очень zu schauen, просто. Das ist eigentlich люди sehr так einfach. Вот раздули это die все, Menschen haben das so какую-то супердуховность, in eine Supergeistlichkeit. Чтобы эти люди пребывали при мне. Sie sollen bei mir wohnen. Also bei mir verbleiben, wohnen. Вот кто будет с Богом ходить. Hier, derjenige, der mit Gott gehen wird. Мы хотим Бога видеть в нашей wir жизни. Wollen Gott in unserem мы Leben хотим sehen. Его помазание. Wir wollen seine Salbung. Мы хотим, чтобы Он был всегда с нами, wir защищал wollen, нас, mit хранил. Uns ist, uns beschützt und bewahrt. Давайте начнем именно вот lasst uns anfangen, нашу genau веру строить Glauben на том, darauf aufbauen, как Он хочет ее видеть. Wie er sie sehen will von uns. Верность и послушание, und gehorsam, смирение. Demut. Кто ходит путем непорочности, ходит путем, это всегда связано с нашим хождением перед Богом. Weg wandelt, das ist immer mit dem Wandel mit Gott verbunden. Это означает наша жизнь. Das bedeutet unser Leben. Это не то, как мы в церкви сидим или ходим. Das ist nicht einfach, wie wir in это не то, как мы на домашней группе. Das ist nicht das, wie wir это uns не то, im как мы на молитвенном собрании. Oder im Gebet, это Dienst. То, как мы живем das в своей genau повседневной so, wie жизни. Wir in unserem alltäglichen Leben leben. И вот там, und genau кто da, ходит в непорочности, wer unsträflichen Weg wandelt, то, also untadelig, ohne Fehler, тот будет служить мне. Der wird mir dienen. И не будет жить в доме моем поступающий коварно. In meinem Haus soll keiner wohnen, der Betrug verübt. Говорящий ложь не останется der перед глазами soll моим. Nicht bestehen vor meinen о, Augen. Я очень благодарен, что это oh, слово so работает dankbar, здесь, в этом доме. Wort hier in diesem Haus в этом Божьем доме. In оно 100% работает. 100%. Как только видишь, что человек свои siehst, цели преследует, начинает в хитрости как-то манипулировать, пытается себя как-то выпечить или как-то за счет церкви что-то поиметь, поманипулировать, попользоваться. Сдуло. Нету. И мы для этого вообще ни одного пальца не напрягли. Вообще. Ни разу. Я вот слышу там, кто-то кого-то отлучил от церкви, там, какой-то ультиматум там предъявили на заметки. Я не знаю, может быть, это ich и правильно. Но вот в нашей жизни, в нашей церкви другой опыт. Мы просто молимся. Мы просто призываем огонь Божий, святость, Его Дух. И ты смотришь, как человек только начинает в грехе жить, в непослушании, в гордости. Пытается церковь как-то использовать. Его просто уносит. Dann treibt es auf einmal weg. И слава Богу за und это, Gott sei Dank dafür, что Он свою церковь защищает. Dass er seine Gemeinde beschützt.
Вера без дел мертва. Glaube ohne Werke ist ja tot. Да, мы не спасаемся делами. Wir werden nicht durch Werke errettet. Мы спасаемся через веру. Wir werden durch den Glauben errettet. Да? Мы не зарабатываем делами свое спасение. Unsere Errettung nicht durch die Werke. Но наши дела, aber unsere Werke, они делают нашу веру совершенной. Unseren Glauben vollkommen. Давайте откроем Иакова, öffnen вторую wir jetzt главу. Jakobus, zweite Kapitel. Блин, как время быстро летит, а? Время – это самый драгоценный die Zeit ресурс, ist das wertvollste который ресурс, у нас was есть. Wir haben. С 19 стиха по 26. Давайте быстро сейчас, lass чтобы нам закончить. Durchlaufen, damit wir zu Ende kommen. Ты веруешь, du glaubst, что Бог един. Dass es nur einen Gott gibt. Хорошо делаешь. Du tust wohl daran. Молодец. Sehr gut. Это здорово. Perfect. Это первый класс. Top. Начало. Да? Erste Klasse, Anfang. Вступление. Sozusagen Eintritt da rein. И дальше он говорит. Und weiter spricht er. И бесы веруют. Auch die Dämonen glauben. Ты уже вот на этой категории бесов находишься. Если ты только веруешь, glaubst, что Бог есть, если на этом твоя вера закончилась, diesem, и она никак Ebene, в другом ни в чем не выражается, und das äußert sich она nicht, не растет, das wächst она nicht, никак не действует, das wirkt in irgendeiner то ты на уровне Weise. Вот... Sonst bist du dann ну, не на очень Ebene, хорошем уровне. На таком уровне весь мир находится. Вы спросите у людей. Они Welt. Все верят, что Бог есть. Alle, все верят. Alle an Gott. Но, говорит, и бесы веруют. Aber der sagt ja auch, die Но glauben. Бесы даже еще чуть-чуть получше веруют. Die Dämonen, они еще трепещут. Glauben, die auch besser, они die боятся erzittern. Бога. Die haben, у них уважение Gott. Есть к нему. Респект. Ehre zu Gott, и страха, respect. Конечно, неправильно, Angst, но все же. Aber trotzdem. И дальше он говорит. Und weiter sagt er, но хочешь ли знать, willst du denn wissen, неосновательный человек, то есть у кого нет основы, у него вера, ist aber erkennen, du nichtiger Mensch, вера ist без nichtig, основания, also, dein Glaube hat überhaupt kein Fundament, что вера без дел мертва. Dass der Glaube ohne Werke не делами ли оправдался Авраам, отец наш, возложив на жертвенник Исаака, сына своего? Wurde nicht Abraham, unser Vater, durch die Werke gerechtfertigt, als er seinen Sohn Isaac auf dem Altar darbrachte? И 22 стих. Und 22. Очень внимательно. Sehr aufmerksam. Видишь ли? Siehst du? О, видишь ли? Siehst du? Открыты твои духовные глаза. Sind deine geistlichen Augen geöffnet, weil das muss man jetzt sehen. Das ist sehr mächtig. Это не просто услышать надо. Das ist nicht einfach nur hören. Ай-яй-яй-яй-яй. Это не просто услышать. Das musst du nicht einfach nur это hören. Нужно видеть внутри себя. Sehen in dir этот drin. Образ, это как dieses это работает. Abbild, wie das он говорит, видишь, er sagt, посмотри на Авраама. Schau, doch посмотри, hast что он сделал. Schau, was er он getan принес hat. Сына на жертвенник hat sein на гору. Да? Вот увидь это, что sieh das doch. Вот эта вера, das genau dieser Glaube. Она содействовала делам его. Das wurde an Taten hinterhergezogen. Это тут написано в 22 стихе. Видишь ли, что вера содействовала делам его, и делами вера достигла совершенства. Und durch die Werke wurde der Glaube vollkommen. Совершенство – это наилучший вариант das из ist die всех beste возможных. Variante aus allen möglichen Varianten. То есть есть разные das heißt, варианты es веры. Gibt verschiedene Varianten vom Glauben. И вот вариант веры, und Variante который des не Glaubens, подкреплен делами, der nicht durch die Taten befestigt он не лучший ist, вариант из тех, которые das ist есть. Keine gute Variante, понимаете? Die wirklich existiert. Он versteht тоже ihr? Вроде неплохой. Die ist eigentlich auch nicht но schlecht. Он не совершенный. Aber das ist nicht vollkommen. Результата не будет такого, как будет so, вот, wie когда in einem vollkommenen Glauben, в совершенство пришло. Wenn das in die Vollkommenheit eingetreten ist. И теперь
Мы имеем три составляющие Und jetzt веры. Haben wir drei Bestandteile vom Это Glauben. Сердечная составляющая, когда das в сердце моем вера. Einstellung, wo in meinem Herz Glaube Это тоже ist. Весь мир так верит, как спросишь das у людей. So, ganze Welt а я в душе so. Верю, ja, я в сердце Seele, верю. Да? Это вот самый Herzen. Первый уровень. Das ist der allererste Ebene. Второе. Zweitens. Вторая составляющая. Это все должно быть в в одном, да, это не раздельные, мы их сейчас раздельно видим, но это все должно стать одним. Сердечная составляющая, где через Божье Слово есть убеждение в невидимом. Следующее — это исповедание уст. Поверил Авраам Богу. Abraham hat Gott geglaubt, сказал ему, да, я пойду gesagt, за тобой, ja, ich werde dir и это вменилось ему в праведность. И дальше третья составляющая – это образ жизни, который выражается в наших делах. Это тогда, когда Авраам принес Исаака на жертву. И вот тогда наша вера достигает совершенства. Erreicht unser Glaube die Vollkommenheit. Тогда наша вера начинает сдвигать горы. Dann erst fängt unser Glaube die Berge zu Тогда versetzen. Наша вера меняет нас и меняет обстоятельства вокруг нас. Dann fängt erst unser Glaube die Umstände um uns zu verändern und uns verändern. Это я не буду больше брать, мы уже и так нормально. Давайте последнее практическое место Писания и будем молиться. Это было Марка. Какую я тебе там, Лариса, написал? Я себе не написал. Марка 4. Марка 4. Маркус 4. 20. Какой? 3. 35-41. Марка 4, 35 до конца главы, до 41. Смотрите, практически из Писания мы увидим сейчас два вида веры. Вечером того дня сказал им Иисус: «Переправимся на другую сторону». Это 35 стих. Am Abend von dem Tag. Лариса, открой, пожалуйста. Нет, не открылось еще. Вечером он им сказал. Abends hat ihn gesagt. А, не надо, мам, хватит. Сейчас закончим уже. Вечером сказал им: переправимся на другую сторону реки. Lass mal einen anderen Flussufer rüberfahren. И они, Und sie, отпустив народ, взяли его с собою. Как он был в лодке. Nachdem sie die Volksmenge entlassen hatten, nahmen sie ihn mit, wie er da auf dem Schiff war. И с ним были и другие в лодке. Und es waren aber auch andere и поднялась великая буря. 37 Und dann erhob sich ein großer Sturm. Великая буря. Großer Sturm. Ну, я думаю, если Писание пишет ich denke, «великая буря», wenn die Schrift sagt, großer это, Sturm, наверное, что-то серьезное das было. War wirklich was Ernsthaftes. Волны били в лодку так, что она уже наполнялась водой. То есть ситуация вышла из-под контроля. Реально ученики понимают, что все очень серьезно. А он спал на корме на возглавии. На возглавии. Hinten auf dem Schiff und schlief auf einem Kissen. Да? Возглавие – это в управлении, hinten, в позиции also, hinten, das ist управления. In der Leitung, also in der Position Иисус der Leitung, даже спал Regierung. В позиции управления. Der hat sogar geschlafen in der Position der Regierung. Leitung. Его будят. Und sie weckten ihn auf. И говорят und sprachen ему. Zu ihm. Да?
исповедание из уст их пошло. Aus ihren Mündern то, что было в их сердце, das, was die in den Herzen сейчас hatten, начинает выходить из их уст. Aus ihren Mündern heraus. Помните механизм веры? Kennt ihr noch erinnern, слово в сердце, Wort im Herzen, начинаем исповедовать fangen wir an zu proklamieren, и начинаем действовать. Und fangen wir dann tätlich zu вот werden. Их вера тут работает. Hier arbeitet schon ihr Glaube. Они его будят auf, и говорят ему, ihm, «Учитель, Meister, неужели тебе нет нужды, что мы погибаем?» nicht, это сейчас говорит их вера. Jetzt spricht ihr Glauben da. Это сейчас говорит то, чем наполнено их сердце. Es spricht so, womit ihr Herz gefüllt ist. Понимаете? Versteht ihr? Мы это просто читаем как историю. Wir lesen das einfach wie so eine Geschichte. Мы не понимаем, что за этим всем wir begreifen das nicht mal, das Бог dahinter объясняет нам, erklärt uns как Gott, работает wie вера. Dieser Glaube funktioniert. И они его будят, und die wecken ihn auf, их побуждает к этому нужда. Und dazu drängt sie die Not. Их вера активирована сейчас страхом и нуждой. Durch die Angst und die Not. Как вы думаете, откуда приходит нужда и откуда приходит Was страх? Von wo kommt Not und Angst? От какого источника? Von welcher От Quelle? Какой личности? Von welcher Persönlichkeit? То есть на чем основана вера? Das heißt, worauf ist denn ihr Glauben jetzt basiert? Кто является источником Wer их веры в этот denn момент? Jetzt aktuell die Quelle ihres Glaubens? Вы в следующий раз, когда у вас будет ситуация, Nächstes Mal, wenn ihr eine Situation haben werdet, вспомните эту. Erinnert euch an diese Situation, вам an diese поможет Geschichte. Разобраться. Das wird an euch helfen, sich auseinanderzusetzen. Was ist denn jetzt aktuell Откуда in meinem Herz? Пришло, Von wo kam es denn? Aus welcher Quelle? Und ist das denn der richtige Glaube jetzt? Die haben ja eigentlich zu Gott sich gewendet. Nicht zum Teufel wenden sie sich zu Gott. Вроде бы правильно. Eigentlich ja alles richtig. Но нужда кричит через Aber них. Die Not schreit aus ihnen Страх heraus. Кричит Angst через них. Schreit aus ihnen heraus. И встав, да, теперь Иисус встает. Jetzt steht der Jesus auf. Блин, поспать не Mom, дали. Kann sie mich nicht schlafen lassen. Все равно тут пока буря, ничего не поделаешь. Можно ja, поспать, so пока тут это so все. Sturm ist, kann man ja eh nichts anstellen, kann man ja schlafen. Он запретил ветру. Hat er dem Wind verboten. Да? Это исходит из его уст сейчас. Das geht jetzt aus seinen Mund как heraus. Он запретил? Wie hat er denn verboten? Словом. Mit dem Wort. Из его уст сейчас выходит его вера, из его сердца, из его позиции, из того, кто он есть, из того, что он реально понимает, какая власть ему дана, кто за ним стоит, что его слово имеет авторитет, и сказал морю, Und er sprach zu ihm, schweig, werde still. Это другая вера. Das ist ein anderer Glaube. И ветер утих. Da legte sich der Wind. И сделалась великая Und er stand eine große Stille. И очень важно посмотреть, что sehr wichtig ist zu betrachten, ihm сказал, was er dann zu den Jüngern sagte. 40 стих. Der 40. Vers. Что вы так боязливы? Was seid ihr so furchtsam? Как у вас нет веры? Wie habt ihr keinen Glauben? Как нет веры?
Они же тебя разбудили. Они орали. Они просили. Gebetet, как нет веры? Wie haben die keinen Glauben? Я не знаю, ну вот вы читаете, вас ihr не liest, удивляет? Beispiel, вот... verwundert ihr euch nicht, zum Beispiel, да. Вы знаете, есть вера со знаком минус. Wisst ihr, es gibt ein Glaube mit dem Zeichen minus. Я одну историю слышал, она мне очень понравилась. Ich habe eine Geschichte gehört, die gefiel mir total. Один человек поехал на корабле. Ein Mensch fuhr auf einem Schiff. И упал очень сильный туман на море, через которое он ехал. Mächtiger Nebel fiel aufs Meer. И он приходит к капитану. Und er kommt zum Kapitän. Und sagt, мне очень нужно послезавтра быть в порту. У меня очень важная встреча. Ich muss ganz dringend übermorgen am Port sein. Там конференция будет. Da habe ich wichtige Treffen. Da wird eine Konferenz stattfinden. Und ich bin da eingeladen als Prediger. Мне обязательно нужно быть там. Und ich muss unbedingt dort sein. И он говорит, это невозможно. Und er sagt, das ist überhaupt unmöglich. Объявили, что туман будет Man hat три gesagt, дня. Der Nebel wird ja drei Tage da sein. Er sagt, ich kann jetzt in voller Gang jetzt hier weiter schwimmen. Man kann ja auf den Sand Huppe drauffahren. Das ist total unmöglich. Und er schaute ihn an und sagte, glaubt ihr denn an Gott? Er sagte, ja. Ich werde beten. Он говорит, окей, давайте помолимся. Okay, lassen wir uns beten jetzt. Beten wir zusammen. Они встали, и этот человек, проповедник, которому Mensch, надо было Prediger, быть, da sein musste, bei он молится буквально несколько слов. Buchstäblich mit paar Wörtern. Я знаю, что ты меня туда призвал. Ich weiß, du hast я знаю, что berufen. Мне надо там быть. Ich weiß, dass ich da sein muss. Поэтому на основании твоей Deswegen, воли, auf der Basis von deinem на основании willen, той власти, которую ты дал мне, Vollmacht, die du mir я прямо hast, сейчас повелеваю этому туману развеяться, чтобы все море было открытым, чистым, и мы вовремя приехали туда. Аминь. И капитан такой ну, удивился, что это все так быстро. А потом говорит, ну, давайте я еще помолюсь. Он говорит, нет, не надо. Он говорит, почему? Он говорит, ты не веришь в то, что это может быть. Ты только что мне своими устами подтвердил, что в твоем сердце нет веры. Ты сейчас будешь молиться из неверия. Ты все, что я сейчас провозгласил, и он говорит, через буквально короткое время, 15 минут, полчаса, Minuten, Stunde, начал ungefähr, дуть ветер. Kam der Wind весь туман развеялся. Und alle Nebel verwehte sich. Меня эта ситуация, ну, история, Diese очень Geschichte, сильно так das hat mich sehr вразумила. Nüchtern gemacht. И я теперь всегда как бы размышляю. Und ich denke öfters darüber nach. Попросить кого-то молиться за определенную нужду или все-таки не надо. Поэтому будьте мудрее. Потому что вера может быть со знаком минус. Нам нужны люди, которые по-настоящему верят. Которые не боятся. Которые не трясутся от страха. А уверены в невидимом и осуществляют то, что сказал Бог. Но вся эта ситуация, она все равно содействует ко благу. Wirkt er auch zum Guten, вот здесь, trotzdem, про эту hier, лодку. In dieser Geschichte, über dieses Потому boat что mit у Бога все содействует ко благу. И guten. Все даже твои вот такие ситуации, alle, deine, они все равно будут содействовать ко благу. Если ты начнешь искать, начнешь открываться, начнешь смиряться под Божье слово. И здесь посмотрите, что произошло. 41 стих. И убоялись страхом великим ученики. Да? Не паническим страхом, не демоническим. Это был страх Божий. И говорили между собой,
und sprachen zueinander. Смотрите, как их исповедание изменилось за эту ситуацию. Durch diese Situation. До этого они ему zuvor говорили, Ада, тебе нужды нет до нас. Смотри, как нам плохо, Schau, а ты там спишь, ты не изменяешь ситуацию, мы уже тонем вместе с лодкой, буря накрывает, волны накрывают, а тебе дела до нас нет. Это было внутри их. Das war in den drin. А теперь und jetzt они говорят между sprechen собой, die untereinander, кто сей, что и ветер, и море повинуются ему. Они его увидели в другом свете. Die haben gesehen, komplett in anderem Licht. Они его увидели в другой власти. Die haben komplett in anderer Vollmacht gesehen. И я думаю, их вера очень сильно возросла в этот und момент. Ich glaube, in diesem Moment ist ihr Glaube in Massen gewachsen. Поэтому deswegen обращай внимание, achte bitte darauf, откуда приходит твоя вера. Woraus kommt dein Glaube? Чем она мотивирована? Durch was ist es denn motiviert? И не молись из паники, из страха. Bitte nicht aus Panik und Angst. Проси Бога сменить эту бурю. Bitte, bitte den Herrn, diesen Sturm zu verändern, тишину, auf die große Stille, wie wir jetzt zuvor gelesen и haben. Пусть, чтоб он тебе показал, und möge er dir zeigen, seine Vollmacht in alle diese Situationen, damit dein Glaube darin anfängt zu wachsen. Давайте мы встанем. Lassen wir mal aufstehen. Мы будем молиться. Wir beten jetzt. Мы помолимся. Знаете, бунт, противление, widerstand, непослушание, ungehorsam, они настолько сильно вплелись в человечество, die sind so kraftvoll in die Menschheit verflochten, что смирение это по-настоящему, dass die Demut an sich, dass es tatsächlich, прилагать усилия, man muss da Bemühungen hinzulegen. Самое главное просить Бога. Und das Wichtigste ist, Gott zu flehen. Понимаете, Бог сам смирился. Gott selber hat sich Он оставил свой трон, престол, и опустился на землю. Und kam auf die Erde смирился nieder. До смерти крестной. Hat sich bis zum Kreuz Tode gedemütigt. Понимаете, Он все это прошел. Der durch Lief das и alles. Позволил убить себя на кресте erlaubt, sich selber zu для того, чтобы Kreuz, он мог dafür, высвободить благодать сегодня в нашу жизнь. Там, kann. Где нам самим не хватает da, сил, selber, Бог высвобождает благодать в нашу жизнь, когда leben, мы сами не справляемся. Но я должен понимать, что мне это необходимо. Das ist sehr nötig я должен für mich понимать, ist. Там, где я ich бунтую, muss verstehen, da, wo ich что я бунтую, dass ich что rebelliere, это не просто nicht борьба so за справедливость kam für die Gerechtigkeit или еще ist. Какие-то вещи, oder я там кого-то защищаю. Manchen beschütze ich ja надо, vielleicht, eventuell. Надо понимать эти вещи, man muss diese Dinge когда я противлюсь, wo ich mich когда я не могу смириться, wo когда ich mich nicht demütigen не могу kann, исполнить то, wo ich nicht das что мне kann, доверили, was mir что Бог wurde, мне повелел, was Gott куда Бог меня поставил, hat, и Он ожидает hingestellt моей верности, я, моего послушания. Meine Treue, мне нужно понимать, что если есть бунт, непослушание, rebellion, ungehorsam мне нужно от этого избавиться. Muss ich ja das loswerden. Моя вера должна быть mein основана muss на верности auf и послушании. Und gehorsam basieren. И на том, und darauf, кто Он есть. Wer
ist. Написано, как от божественной силы. Es steht geschrieben, wie aus einer göttlichen Macht. Даровано нам все для жизни. Alles gegeben für das Leben und für die Gerechtigkeit. Для того, чтобы жить по воле Божьей. Damit wir nach Wille des Herrn leben können. Все это даровано. All dies wurde это uns означает, gegeben. Что и das heißt, бунт, непослушание, Rebellion, вот эта гордыня, und dieser Stolz, надменность, dieser Хохмут. Хохмут. Это все может dies, быть удалено через божественную силу. И Бог может излить в нас und Духа Gott Своего Святого. Geist, Духа смирения, послушания. И сделать нас таким, каким был Иисус. Schaffen, wie Jesus war. Как Иисус и говорит в Матфея. Wie Jesus sagt auch in Matthäus. 19 глава, насколько я помню, 18-19, «Придите все ко мне, труждающие, обремененные, и я успокою вас. Научитесь у меня, lernt von mir, ибо я кроток и смирен». Demütig und sanftmütig. Да, я кроток и смирен. Demütig und научитесь у меня. Lernt doch von mir. Это и есть прийти к Нему. Genau das ist прийти zu ihm в Его общество, в Его in общение, seine Gemeinschaft в zu Его kommen, присутствие, in die Gegenwart, с верою прийти, mit dem Glauben, с верою, dahin которая zu kommen, основана на mit Слове, Glauben, der auf dem Wort basiert на Божьем Слове, auf dem Gottes Wort, на правильном Слове, auf dem richtigen Wort. Прийти и сказать: Господь, sagen, я нуждаюсь в Тебе. Я прошу Тебя, пусть всякая бесовская вера будет удалена из меня во имя Иисуса. Везде, где не было смирения, везде, где не было послушания, я прошу Тебя во имя Иисуса, помоги мне в этих сферах. Даруй мне Твою благодать. Ты смирился до смерти крестной. И за это Отец вознес тебя превыше всякого имени. Я также хочу смириться. Я хочу быть послушным тебе. Я хочу быть верным тебе. Потому что глаза твои на верных земли. Потому что те, кто чистые сердцем, те, кто клянутся и исполняют, они будут пребывать в доме Твоем. Никакой лжец, никакой злодей не будет пребывать в Твоем присутствии. Ты ненавидишь эту надменность. Поэтому я прошу Тебя, Бог, избавляй меня от этого. Пусть сердце чистое будет сотворено внутри меня. И дух правый будет обновлен внутри меня. И я вновь, Господь, с верою, теперь с настоящей верою, основанной на Божьем Слове, которая имеет правильное основание, я посвящаю себя Тебе в жертву живую, святую, благоугодную Богу для служения Богу живому и истинному. Я принимаю решение быть орудием праведности в твоих руках. Я принимаю решение быть рабом праведности, чтобы ты был моим Господом во всякое время, во всяком месте. Я хочу быть этим царственным священством. Я хочу быть народом, взятым в удел. Хочу быть твоей частной собственностью. Хочу пребывать в чудном Твоем свете. Пусть Твой свет просвещает меня через это учение, через Твое Слово. Дух Святой, я нуждаюсь в Тебе. Открывай мне Твои истины. Позволь мне погрузиться глубже в Слово Твое.
tiefer noch in dein Wort einzutauchen. Erlaube mir, auf diese Ebene hineinzugehen, wo deine Wahrheit mir neu offenbart. Господь, чтобы моя жизнь, Herr, damit mein Leben, мое хождение mein пред Тобою, vor dir, оно было непорочным, dass es tadellos так как ist, Авраам ходил, so wie Abraham vor и dir Ты сказал ему, und du sagtest ходи zu ihm, предо мной wandle vor и mir, будь непорочным. Und sei tadellos. И я хочу идти этим путем, ich will diesen Weg gehen, что бы это ни стоило. Egal, was es mich kosten Господь, mag. Пусть придут обстоятельства, Herr, mögen auch die Situationen kommen, Umstände kommen, которые проявят все то внутри меня, die all das in mir aufs, что ins еще Licht не соответствует was noch nicht тому творению, dem, der Schöpfung, которую ты сотворил, die du erschaffen hast, anfänglich, еще до создания мира. Noch vor Erschaffung der Welt. Господь, я хочу вернуться Herr, в эту исходную позицию. Ich möchte in diese Position, я хочу вернуться в настоящее сыновство Божие. Там, где я буду таким, как Ты, da, мой Отец. So bin, wie du bist, mein Vater. Если Иисус повелевал, говорил, призывал, gerufen hat, gesagt будьте святы, как, sei соверш... heilig, как Отец вас совершенный. Любите так, как возлюбил вас Отец совершенный. О, Бог, значит, это возможно. И невозможное человеком. Оно возможно тебе, Богу. Это твое слово. И оно не сможет не исполниться. Оно не может быть поврежденным. Gebrochen werden. Оно вечное. Das ist ewig. Оно пришло из вечности. Das kam aus der Ewigkeit. Вначале было Слово. Am Anfang war и das Слово Wort. Было Богом. Und das Wort war это Gott. Слово есть Бог, das ist Gott. Которое dieses Wort совершает ist Gott. То, что die vollbringt сверхъестественно. Das, was übernatürlich ist. То, что мне необходимо. Das, was für mich nötig Господь, ist. И помоги мне Herr, und hilf mir, прилагать усилия, прилагать bemühen, старания, sich zu bemühen, прилагать верность, дисциплину. Treue, Disziplin hinzuzufügen, Господь, Herr, помоги anzuwenden. Herr, распять свою плоть, mein Fleisch zu kreuzigen, неверие, den Unglauben сомнение, zu kreuzigen, die лень, Zweifel, die Faulheit, и все то, что меня тянет от твоего слова, dies, was mich von deinem Wort все, что блокирует, alles, удерживает, oder zurückhält, помоги мне все это преодолев, устоять, Бог, bestehen bleiben, Gott. Облеки меня во все оружие Божье прямо bewaffne сейчас in alle Gottes Waffen jetzt sofort, и наполни меня Духом Святым, und erfülle mich mit dem наполни Geist. Меня Твоею верою, mache voll mich mit deinem верою, которая действует через Божий Дух. Mit dem Glauben, die durch den Geist wirkt, durch den Gottesgeist wirkt. Пошли ангелов твоих святых, sende deine heilige Engel которые aus, будут исполнять слово твое в моей жизни, die dein Wort in meinem Leben erfüllen werden. Очисти меня, mache mich rein, от всех плевел, von allen Unkräutern, von allen Festungen. Ой, я прям чувствую, как у кого-то головная sofort, боль сейчас появилась. Я повелеваю во имя Иисуса im Namen всякой Jesu, твердыни, jede Festung, всему, что дьявол насадил, alles, was Teufel всему тому, hat, что пришло не от Бога, alles, was nicht von Gott kam, всей всякой религиозной вере, традиционной вере, которая не от Бога, die nicht von Gott я повелеваю Ich всему этому пасти засохнуть, рухнуть, как Ерихонская стена, в седьмой день во имя Иисуса.
Я провозглашаю, что Слово Божье, оно живо и действенно. Меч обоюдоострый, молот великий, огонь поедающий. И все это против всякой твердыни, против всякой бесовской веры, против всякого ложного убеждения. Я провозглашаю, что все это искореняется во имя Иисуса. И мы становимся доброй почвой для принятия нового семени, чистого семени, вечного семени, Божьего семени, которое есть Слово, которое есть Иисус, которое есть истина, которое есть жизнь, которая поведет нас путем жизни. Спасибо тебе, Бог. Danke dir, Gott. Вся слава тебе. Alle Preis sei dir. Молим тебя о церкви, Господь, сейчас. Ты сказал, что церковь будет славная. Ты сказал, что слава твоя сойдет в дом твой. Ты сказал, что ничто не может удержать славы Твоей, что по мере умножения греха в этом мире будет умножаться благодать, благодать, которая будет освобождать народы от греха. И мы провозглашаем, Господь, что суд Твой, он начнется с дома Твоего. И суд — это не означает осудить людей. Суд — это означает осудить грех и поразить грех на кресте теле Иисуса. Мы провозглашаем, что это началось, и это началось, и это совершилось, и оно началось, и это нельзя остановить. Бог, мы провозглашаем, что Дух Святой, он исполняет то, к чему ты послал его на эту землю. И Слово Твое не возвращается тщетным, но исполняет волю Твою. И мы провозглашаем, что все, кто сейчас под атакой отступничества, все, кого дьявол